из 24 главы Матфея. Это наша бессмертная надежда, и это то, что неизбедно приближается с каждым часом и днем вот, для живущих на земле. 29 стихи и ниже. 24 Матфея, 29 и ниже. «И вдруг, после скорби дней тех, солнце померкнет, и луна не даст света своего, и звезды спадут с неба, и силы небесные поколеблются». И тогда явится знамение Сына Человеческого на небе. И тогда восплачутся все племена земные и увидят Сына Человеческого, грядущего на облаках небесных силою и славою великою. И пошлет ангелов своих с трубою громогласною и соберут избранных его от четырех ветров, от края небес и до края их. Аллилуйя! Братья и сестры! Это то удивительное событие, которое объединяло во все века, которое помогало даже мученикам, которые знали, что их за то, что они не хотели отрекаться от того, о котором говорила Вечная Евангелие, они знали, что будет вот это потрясающее событие, после которого начнется то, что Писание говорит, не видел глаз, не слышало уха, и на разум не приходило человеку, что Бог приготовил любящим его. И я хочу сказать, что это и было основой твердости веры от начала этой церкви. Всего охватить в вспоминаниях невозможно. Я уже свидетельствовал, пусть не будет тяжесть кому-то. Вспомнить то же событие, которое было с Владимиром Ивановичем, которому было где-то 22 или 23 года. Это э, барак отходняков, доходя, которые каждое утро 5-7 человек, по-моему, март месяц, начало весны. Э, это Горьковская область, в лесу. И Владимир Иванович закончился день он чувствует, говорит, буду умирать. Холод в бараке, истощенные, опухшие от голода, 47-й год, и питание и у людей на работах и вообще было, а в лагерях это гибло, сотни и сотни тысяч людей умирало от, от голода. И отец говорит, я так как-то подумал, жизнь почти не видел, 17 лет, мама рано ушла, они держались э, э, сиротами, дедушка хотел проповедовать. Говорю, Господи, я так мало прославил Тебя, я так мало прожил. Боже, но если надо, и пришло мое время. Господи, прости меня все, что было не так, и прими меня. И говорит, чувствую, что уже как бы сон захватывает. Перед тем попрощался со своим братом Петром, который тоже был в этом бараке. Это отец Сергея Петровича. И уже такое мутное состояние разума, мелькает что-то, и как бы куда-то уже постепенно проваливается. И вдруг говорит: слышу через вот это состояние, шаги по бараку, приближается человек, трясет меня, наклоняется надо мной, на помою, на второй полке отец был, и говорит, выслушай, выслушай. Так говорит Господь, Сын мой, я вижу и знаю, и слышу Твою молитву. Не умрешь, но будешь жить. Завтра я выведу Тебя с этого места смерти и восстановлю Твои силы, и будешь служить. И придет время, когда будешь вести народ мой, и будешь свидетельствовать о, твоей, о моей милости и проповедовать мое вечное Евангелие. Аминь. Развернулся мрак почти полный, там где-то далеко лампочка, отец не успел не разглядеть. Когда он говорил, отца такая как бы освежение пришло, и не узнал ни голоса, ни того брата, который тоже был в этом лагере. И да, братья и сестры, рассказать, как Бог выводил, нету времени. Действительно, пришел бесконвойный или штатский бухгалтер главный, Сказал к этому и к толпе, которые вышли уже. Да, отец заснул, как тепло его какое-то охватило. То уже и ног не слышал до колен, а то уже вроде слышит и ноги. И все пошло это тепло восстановление еще и уснул, так знаете, сном младенца. Восстановился с силами, вот телесными и умственными. И утром действительно пришел э, главный бухгалтер лагеря, вот, который был э, штатский. И из всех этих доходях почему-то никого другого взял Владимира Ивановича, забрал к себе домой, сказал, будешь варить, ухаживать, и подметать мой дом, мыть все, что надо, стирать, и все у тебя будет хорошо. И действительно так произошло. Я хочу сказать, что в тех словах, когда Господь ему говорил, что я еще придет время, я восстановлю тебя, и ты будешь вести народ мой. Основное, что Бог дал Отцу, это действительно начать церковь, которая еще началась в подполье, вот, где-то с 61 -го года, с группки сестер и несколько братьев. И потом, в 74 году, которая, когда уже до того времени было около 70 человек, которая начала свое служение на открытом, то есть открытом собрании этого дома. Аллилуйя, братья и сестры. Как великий благ Господь. Невозможно всего вспомнить. Конечно, как родители э, были в свое время в Сибири, как мама бегала со мною, вот, еще не а потом рожденным по тем собраниям, там где-то ездили, и в тайгу по пригородам Иркутской области, как прятались, как там, какие попытки были снова отца посадить, как э, возвратился и приехал сюда, во всем этом была рука Господня. И я хочу сказать молодежи, особенно братья и сестры, молодежи, мы не знаем, как поведет нас Господь. Мы не знаем, что будет и сколько будет это благоприятное время. Но Писание говорит, будьте готовы на всякое время. И эти все воспоминания, цель их сегодня, чтобы возбудить и воздать честь и благодарение Господу, Христу Спасителю, понимая, какая власть есть в Его руке и в Его Духе Святом, какие возможности у Него есть, какие невероятные чудеса Он может творить. Я думаю, что те церквя, которые уже вышли служителя и образовал Бог через них по разным концам, не только Киевской области и Киева, но и по Украине, и, наверное, есть и за пределами Украины, братья и сестры милостям Твоим не знаю числа, говорил Давид. И это правда. Велика и сильна рука Господня. Я хочу прочитать для того, чтобы мы расположили сердце к благодарности, два места Священного Писания и обратить внимание на одно слово. 17 глава Откровения, из 14 стиха, это вторая часть и там написаны такие слова. Ибо Он, то есть Иисус Христос, есть Господь господствующих и Царь царей. И те, которые с Ним, суть званые и избранные и верные. И те, которые с Ним, суть званые и избранные и верные. Аллилуйя. И 4 глава 1 послания Коринфянам, 2 стих. От домостроителей же требуется, чтобы каждый оказался кем верным. Братья и сестры, где-то сколько прошло лет после смерти отца, и вы знаете, мы такие люди, что мы не можем всего постоянно держать. Постепенно события жизни, обстоятельства, они они затушевывают нас и как-то отдаляется, отдаляется. Я не помню, сколько лет прошло. И я тоже уже редко вспоминал, э -э -э -э, как папа отошел. Но вдруг мне снится такой сон, очень яркий, может даже назвать его видением, я не могу передать это точно. Я стою на краю моря и смотрю, вода, и Волнуется, это не сильная буря, но волны такие приличные, где-то где так вот поднимаются. И вдруг смотрю, из этого моря выходит группа людей в белых одеждах. И я так удивляюсь, как это можно так, из воды прямо поднимают, то, то, выходят, показываются головы. И я думаю, что это значит. Когда они ближе подходят уже сюда к берегу, уже по пояс, я смотрю Владимир Иванович. И с ним где-то я не помню точно сестер, но я их стал узнавать. Это сестра Мотя, сестра Шура, сестра Ева, сестра Аня э, Кривошея, сестра Надя Федоровна и, и, еще, э, и еще несколько человек. И когда они стали выходить уже ближе сюда, я смотрю, отец в халате, и когда уже стала вода мелко, я смотрю, у него окровавленные ноги в таких ранах кровоточащих, и некоторые воспаленные, когда уже кажется гнеем. И он уже идти как бы почти не может. И эти сестры поддерживают его за руки. И когда они только стали выходить, я вдруг раз проснулся и ясное понимание у меня произошло. Действительно, братья и сестры, очень мало кто знает, что переживают пастыря, которые несут ответственность за церковь. Вам кажется, брат Коля всегда такой бодрый, строгий, сильный, волевой, всегда такой энергичный. Ну, слава Богу, можно все на него звалить, надеяться, что все решится, он за всех помолится, он сам решит там задачи и так далее, и так далее. Братья и сестры, но не могу передать всех воздыханий и свидетельств Отца, что бывало происходило в жизни, даже уже когда была свобода. Я не говорю за то время, что отец, я тоже незадолго перед смертью, он сказал, что до последнего офицеры КГБ по очереди сменяют друг друга каждый день, где он только оказывался в Киеве, знали это, встречали и говорили, Владимир Иванович, готовься, посадим, по-хорошему, пожалуйста, начинай докладывать все, что происходит в церкви. Это еще 80-е годы, конец 80-х годов. Вы скажете, зачем это уже было даже тогда? Я вам скажу, зачем. Оно уже никому не нужно было, может, там у верхах. Но дьявол заставлял кого-то что-то делать, чтобы сломать душу уже человека, доживающего заключительные или уже пенсионные годы своей жизни. Дьявол хотел сломать, чтобы он по Украине и по Советскому Союзу тысячи пастырей. Кто больше, кто меньше. Кто, выбирая какие-то полуфразы и правду не сказать, и не сбрехать, знаете. Они вынуждены были, боясь быть загнанным за Байкале или еще куда-то. Они боялись, и они делали это. Я не хочу сказать, что не было тех, и думаю, тысячи были и тех, которые стояли и твердые, но я хочу сказать, что все вот эти, кто твердые, они платили цену за это. Братья и сестры, кроме того, вы знаете, что если в нас в семьях бывают э, напряжения в отношениях друг с другом, когда что-то происходит, и кто-то на кого-то говорит такие резкие слова, или с раздражением, или ранит друг друга, то как вы думаете, что в церкви это не бывает? Бывает. И чаще всего пастырям достается больше всего. И это можно было бы говорить. Это все говорит о том, что Господь ищет верных. И те сестры, которые я видел, я их сейчас вспоминаю. Это все, когда еще начинал быть только семь или сколько лет, когда началась эта группа первая молитвенная когда они приходили или приезжали к отцу к нам на пивни в тот дом недостроенный, и когда они молились, я маленький стоял или сидел на коленках и смотрел, открывал глаза, хотя должны быть глаза закрыты, и смотрел на этих сестер, на их эти умиленные лица, как они славили, как любили Христа как они молились за церковь и за служителя, и за братьев, которые уже позже, пополняя церковь, вставали вместе э -э, с пастырем. Братья и сестры, верные души, как Бог дорожит ими, как Писание говорит, что очи мои на верных земли. Братья и сестры, что это означает, верные земли? Мы прочитали, что и те, которые с ним, суть званые – избранные и верные. Если две первые позиции избранные и э, как мы прочитали, званные и избранные, то вот эта третья позиция это твое и мое послушание. Это твое и мое постоянство. Это твоя и моя любовь к тому, кто возлюбил нас прежде того, как мы пришли в этот мир. Вот это и верные, те, которые с Ним. Братья и сестры, дал вам Бог пастыря, дал вам Бог служителей. Ну, что мы сделаем с ними? Конечно, мы слушаем то, что Бог говорит через них. Мы принимаем наставления, обличения и знаем, что Бог спросит с них за каждого из нас, кто является членом той или другой церкви, в данном случае здесь вы все. Но Бог ожидает, чтобы вы были молитвенным щитом для своего служителя и всех служителей, которые с ним. И Бог говорит, что с ним те, которые званые, избранные и верные. Братья и сестры, что говорит Иисус, когда говорит притчу и о Царстве Своем, которое происходит, что происходит в последней позиции, когда Бог обращается к Своим искупленным, которые приходят к Нему? Что там говорится? Мой как верный и еще мой добрый и верный раб. Мой добрый и верный раб. Моя добрая и верная дочь. Братья и сестры, я вам скажу, на верных людях держится любое дело. Даже это армия, даже семья или, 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 или бригада какая-то. Но церковь особенно. Невозможно! Кто-то побыл, не понравилось, кто-то обидное слово сказал. О, пастор не поздоровался со мною. А вчера он на меня смотрел, как не видел и, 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 и не протянул мне руку. И бывают такие незначительные причины. А если бы и значительные, братья и сестры, то разве мы только тогда служим Богу, когда нам все говорят, хорошо, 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 ты хороший мальчик, ты хорошая девочка. Разве мы к этому призваны? А если, как там написано, что не на всякое слово обращаю внимание, то есть обидное, ибо ты вспомнишь дни и время, когда что? Ты и сам говорил за других, не очень хорошие. Дорогие, и что бы ни происходило, и что бы Бог не допускал, какие бы ни были, бывают конфликты. Я вам скажу, я убедился лично по той церкви, в которой я служу. У нас несколько отходов было групп или части церкви, которые стали самостоятельно служить, как отдельная церковь. И каждый отход, это было, вы, по-моему, я не знаю, сколько у вас за всю историю, не знаю, по-моему, Новобеличи и Скини, а может больше, брат Коля, может помнит, я сейчас и не могу сказать, я именно говорю, когда что-то происходило, может, каким-то своеобразным путем. Но Господь все равно смотрит на тех верные, как они ведут себя, как они реагируют на это, как они продолжают молиться, как они продолжают поддерживать, благословлять, ходатайствовать и ободрять пастора и своих служителей, как они стоят за свою церковь, как они несут и поддерживают разные бремена, которые приходят сюда. Как они, создавая этот молитвенный щит, не дают дьяволу ворваться и посеять здесь раздор, раздор, чтобы рассеять и разрушить общение и единство тела Христова. Братья и сестры, я вам скажу: это война. Это война. Верные молитвенники. Уже опыт показал. Это международный опыт. Слышите? Я вам скажу, что пусть у сильных верных молитвенников будет еще нужда, чтобы за них бывало что-то, кто-то покрывал. И, конечно, особенно пастыри и служители. Взаимосвязь. Вот это когда одни покрывают и прикрывают другого, друг друга. Поэтому пусть Господь благословит, чтобы это ответственность и это понимание, что, Господи, я хочу явиться к Тебе верным. Дорогие Писание говорит, что верность, она разнообразна. Это верность слове, это верность благотворительности, это верность в здравом учении, это верность и постоянство в тайной комнате, молитвы тайной комнаты. Можно было бы продолжить это пересчитывать. На чем, как вы думаете, э, что является двигателем э, этой верности? Можно было бы разные находить места, подтверждающие это, но мне нравится то, что написано по моему Галатам: что во Христе Иисусе не значит ни обрезание, ни необрезание, но что? Вера, действующая любовью. Братья и сестры, мы получим награду пред Богом мы получим э, те венцы э, в полной мере все, что Бог предназначил каждому из нас, тогда, когда наше служение и наша верность будет двигаться вот этой силою, вот этим плодом Духа, вера, действующая любовью. Братья и сестры, Господь говорит и о верности нам, друг другу и своей церкви, и своим служителям. И он говорит о верности ему. Мы читаем, что э, Бог говорит о том, что когда-то был э, в одной из церквей, который Бог говорит э, через Иоанна такое слово, и сегодня братик немножко говорил за это он говорит такие слова. «Знаю твои дела», 2 глава, 13 стих Откровения. «Знаю твои дела, и что ты живешь там, где престол сатаны, и что содержишь имя мое, и не отрекся от веры моей даже в те дни, в которые у вас, где живет сатана, умершлен верный свидетель мой Антипа». Братья и сестры, вот это верность свидетельства, я сегодня понимаю, и для себя вижу, и себя нахожу, часто ловлю, что быть верным свидетелем, говоря сегодня украинцам и всех, всем людям, которые живут вокруг нас, это одна из больших ответственностей, за которую Бог хочет вознаградить и благословить. И вы знаете, что когда встречаешься с людьми, особенно когда начинаешь, и принимаешь решение, вот сейчас по улице идет человек и мысль – подходи к нему, начинай говорить. Вы знаете, человек, который проводит учебные курсы уже 15 лет, есть такой пастырь и э, миссионер Боу Боуэн, он говорит, я занимаюсь уже 25 лет, 10 в Америке и 15 на Украине, но каждый раз, когда я принимаю решение, сейчас подходить буду к этому человеку, меня охватывает боязнь. И вот тогда… Когда приходит эта боязнь, когда приходит, бывает, это страх человеческий, вот тогда Господь ожидает, чтобы вера, действующая любовью, привела нас к послушанию Ему. Дорогие, я понимаю, что мы не знаем, сколько нам отвел Бог времени для подготовки к последним событиям. Сейчас, если вы откроете разные источники, можно увидеть, что насколько все приблизилось, мы прочитали вот это место, я прочитал э, с Матфея 24, написано, и вдруг после дней, скорби тех, после дней э, э, да, после скорби тех дней, вдруг, вы поймите, что это такое, знаете, вдруг сегодня у нас полная свобода, и кажется все благоприятно, и вдруг мы не знаем, что это может произойти. Может эти Бог допустит, и мы не знаем, мы не можем Богу запретить это делать, или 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 отвести, чтобы этого не было. Если у Бога может это быть, мы можем молить, чтобы, это, чтобы этого не было. Но мы знаем, что у Бога свой промысел. Я сегодня молясь за Украину. Я часто выслушиваю молитвы моих братьев и сестер. Я совершающий молитву покаяния. Господи, прости, если мы молились что-то не по воле Твоей. Почему? Потому что у нас есть желание свое понимание добра и своего плана спасения для этих десятков миллиона душ. Но Бог знает сердца всех этих миллионов людей, и этих правителей, и больших, и малых. И Он знает, что нужно, чтобы поломать все преграды. И пришло время, когда бы исполнилось те откровения и пророчества, которые были в Украине, что миллионы будут обращаться к Богу, и что Дух Святой будет массово изливаться на миллионы и миллионы людей на Украине. Поэтому я хочу сказать, мы не знаем, а вдруг Бог допустит мечтателям или, или тем, которые планируют за, как Он сказал, за сколько там? За две недели Киев и Киевская область и, и, и больше половины Украины будет оккупирована. Мы не знаем, братья и сестры, но Писание говорит, что будь верен до смерти и получишь венец жизни. Может кого-то, лично я своей молодежи говорю, братья и сестры, я не сомневаюсь, что из вас здесь кто-то есть, которые доживете этого времени и нужно быть готовым и укрепляться сегодня уверен, запасать и эту воду, воду жизни, и это масло любви и истины и веры в Духе Святом и познание слова, и способным быть кормить себя, когда никаких собраний не будет, а такое было. Владимир Иванович сказал за те полицы, когда приехал с лагеря, вот, тот то хороший, хорошей, живой пейсятической общины, вот, остались всего две там небольшие группки, которые собирались и вместе молились, а остальные где 80% были или 85%? Страх? Молодежь начала бегать уже в клуб, некоторые стали курить и так далее, и так далее. Что это происходило? Конечно, желание разрушить церковь. Но, дорогие, мы верим, что Иисус сказал, что Я создам церковь, и врата ада не одолеют ее. Поэтому заканчивается это служение. Мы возблагодарим снова Отца, вспомним те все Божьи благодеяния, которые мы видели в своей жизни. Даже другой раз, братья и сестры, так хорошо. Вот. То Помнишь, что сделал тебе Господь? Когда-то у царя, какого там, э, артаксерса, или у кого была памятная книга о благодеяниях, кто что сделал. Я думаю, что у нас всех должны быть такие книги. Что сделал лично со мной? Для здоровья, для моих детей, для моего дома, для моих финансов. Когда я ехал за рулем, сколько Бог совершает чудес, милости и защиты, чтобы дать нам время, познать Его служить Ему, свидетельствовать о Нем, хвалиться и иметь твердую уверенность, что если бы вдруг, как мы прочитали, после скорби дней тех, вдруг померкло солнце, луна не дала света своего, и явилось знамение Сына Человеческого, чтобы мы были в числе тех, о которых там Исаия пишет. Исаия, еще до рождения Иисуса Христа, вот Бог, на Которого мы уповали. Мы уповали, на него. И он спас нас, чтобы это был день радости и победы.